Хотів сьогодні говорити за один дуже дорогоцінний дар від Бога, який насправді Він дуже мало використовується в нашому житті. От Ми всі про нього знаємо, ми всі про нього читаємо, але дуже-дуже мало хто його використовує. Дивіться, як Ісус говорить. От обстановка така, да, Ісус на Христі вже, Петро втік. Іоанн був біля Христа. Все, він помер. Помер, його занесли в гробницю і поховали все. І кожен з людей, де да ми так само розуміємо, це невідворотньо. І це ніхто вже не змінить. І от ідуть ці два учні в Євмаус. і вони це розсуждають, але вони згадують, що Ісус щось таке сказав, показав про Воскресіння. Ну як це може бути? І вони так кажуть уже третій день і нічого не відбувається. І коли жінки приходять, і Петру кажуть, ми бачили Ісуса Воскреслим, Петро не витримує з Яном біжать туди. І ви знаєте, перед тим, от Ісус, перед цією обстановкою, Він каже такі речі, коли він їх зібрав уже, це останнє. И он говорит, я иду к пославшему меня отцу, и вы уже меня больше не увидите. И от того, что я вам это сказал, печалью исполнилось сердце ваше. Но также говорит Иисус такие речи, но я истинно говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел. Потому что если я не пойду, утешитель не придет. А если я пойду, Я умолю отця, щоб Його к вам. І це дуже важко зрозуміти насправді, бо Ісус, коли був три роки з учнями, вони ні за що не думали, навіть там те, що у Петра Хвора Ісус прийшов раз, все здорово, що їсти, що пити, взагалі нічого. Вони знали, оце Месія. Ми думали, що Він стане во главе царства Ізраїльського, звільнить нас від римлян. І тут Ісус говорить, Та ні, краще для вас, щоб я пішов. Ну как же, как же, как же лучше? Та Ісус, вот Он. Ну хто ще його може замінити? И он дальше говорит, когда же придет он Дух истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя будет говорить, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. И это тот самый Дух, за которого было сказано пророка Исаии 11 глава, с 1 вершика. И произойдет отрасль от корня и сейва. И ветвь произрастет от корня его, и почиет на нем Дух Господень, Дух премудрости и разума, Дух совета и крепости, Дух ведения и благочестия, и страхом Господним исполнится, и будет судить не по взгляду очей своих, и не по слуху ушей своих решать дела». Это то, что было сказано на Иисуса, за Иисуса, и подчинит на нем Дух Господень. И вот тот самый Дух Господень, за которого Иисус сказал, что царица Савская приходила от пределов земли послушать при мудрости Соломона, и вот здесь больше Соломона. И вот тот самый Дух при мудрости и разума, Он дан тебе и мне. Но проблема в том, что очень мало мы им пользуемся. Дух премудрости и разума. Премудрость Божья. Откровение Божье. Дух совета и крепости. И иногда нам очень нужен совет. А если на самом деле нам постоянно нужен правильный совет. Нам нужен тот, кто будет советовать. Дух ведения и благочестия, а ведение – это будущее. Благочестие – это выбрать правильное решение принять. Оно может быть в самых практических вещах каждый день, а может быть решение, а мне оставаться там, в этой стране или возвращаться назад. И от этого будет зависеть вообще вся жизнь моя, жизнь моих детей, будущее моих детей. И как правильно принять правильное решение. И вот этот Дух, Иисус говорит, Он у вас будет. Он вам дарован. Это одно из наследий наиважнейших которая от Голгофа и принесла, Хрест и принес, Иисус и принес дар Духа Святого, который советник, который наставник, который утешитель. И там написано, утешитель, это не просто утешитель, который утешает, а понимали отцы церкви, это тот, кто дает совет, когда у тебя безвыходная ситуация, когда ты не знаешь, что делать, у тебя нет выхода, а Бог говорит, Дух Святой, который в тебе, Он знает выход, Он знает лучший выход, и тебе просто надо услышать Его совет, разобрать, что это Он тебе говорит. И вот в этом проблема. Потому что у нас есть разум, наш разум, который не живет по духу, он живет по плоти, он живет только то что видит, только это он воспринимает, он не воспринимает слова веры. и смотрите что за него написано, потому что плотские помышления суть вражда против Бога. Ибо закону Божию не покоряется, да и не могут. Наш разум, он враг Богу, он враг Духу Святому. И когда Дух Святой тебе что-то говорит, тут же разум восстает. Вот я это по себе знаю, это просто в практических вещах. Вот просто элементарные вещи, вот возьми вот эти струбцины на монтаж. И тут же разум восстает, да зачем мне их брать? Ну послушай, ты же машина едешь, просто положи. Да зачем мне их брать? И это постоянно. Постоянно раз. Я думаю, да в чем дело? Вроде простые вещи советуют. Ну, голос очень нежный. И он не говорит, как дятел, он не будет тебя долбать, сделай, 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 сделай. Он раз сказал, может быть, два. Услышал, не услышал. И как разобрать, как услышать? И оказывается, вот враг мой разум, он враг Бога, он враг Духа Святого. Он возмущается, когда ему кто-то что-то советует, а тем более Дух Святой. Он тут же восстает это постоянно. Даже в одном месте там написано, душевный человек не принимает того, что от Духа Божия потому что он почитает это безумием и не может разуметь, потому что об этом надо судить духовно. Вот душевный, плоской человек. И что же делать? Как нам найти выход? Как нам услышать вот голос, различить и принять решение по этому голосу? И вот тут как раз вот эта история про Неймана. Помните, когда он был в проказе, Девочка израильская увидела его, она в него служит, говорит, о, если бы он пошел в Израиль, а там есть пророк, и снял бы он с него проказу. И сказал царь сирийский, Нейман пошел к царю сирийскому, и сказал царь сирийский Нейману, пойди, сходи, а я пошлю, пошлю письмо к царю израильскому. Он пошел и взял с собой 10 талантов серебра и 6 тысяч золота и 10 перемен одежд и принес письмо царю Израильскому, в котором было сказано, «Вместе с этим письмом вот я посылаю к тебе, Нейманам, слугу моего, чтобы ты снял с него проказы его». Это круто, да? И смотрите, царь Израильский прочитал письмо, разодрал свои одежды и сказал, «Разве я Бог?» чтобы умерщвлять и оживлять, что Он посылает, чтобы я снял с Него проказу. Теперь, знайте, смотрите, что Он ищет предлога враждовать против Меня. Ничего не напоминает, да? Царь Израильский, он по плоти так и понял. Ну как, ну это же предлог. Ну кто же снимет проказу? Проказанные сейчас-то не лечится. Тем более в то время, говорит, он ищет предлога. И когда услышал человек Божий, что царь Израильский разодрал одежды свои, то послал сказать царю, для чего ты разодрал одежды свои? Пусть он придет ко мне и узнает, что есть пророк в Израиле. И прыгал Нейман на конях своих и на колеснице своей, и остановился у входа в дом Елисеев. И, вы, вы, и выслал к нему Елисей слугу сказать, пойди омойся семь раз в Иордане и обновится тело твое у тебя и будешь чист и разгневался Неман и пошел и сказал вот я думал что он выйдет, станет призовет имя Господа Бога своего и возложит руку свою на то место и снимет проказу вот обычный ум разум А тепер уявіть, от хтось би приїхав з Німеччини, от до Людмили Миколаївни. Помоліться за мене, щоб я проказ з мене зійшла, чи рак вилікувався. А вона навіть не зустрічає посилає когось, каже, їді його кунись там посовку, ті п'ять разів. <риклад> <риклад> Як би віруюча людина з Німеччини, це восприйняла? Точно так само. Дивіться, що Німан далі говорить: разві Авана і Фарфар, реки Дамаски не лучше всіх, от ізраїльських? Разве я не мог бы омыться в них и очиститься, и оборотился, и удалился в гневе? А это вот, это как вот, раз дед, речка в Израиле, она мутна на самом деле, там нечистая вода. Вот <сих> плотский ум. И, и верующий, не верующий, это не имеет разницы. Он просто смотрит и говорит, ну, ну, я думаю, он придет, помолится, он же молится Богу возложит руку, все, я буду здоровый. И смотрите, и как решается проблема разума. И подошли рабы его и говорили ему, и сказали, отец мой, если бы что-нибудь важное сказал тебе пророк, сказал бы, пройди на коленях, 200 метров от храма или ко мне, или еще что-то, или выкопали еще что-то. Что-нибудь важное сказал бы пророк, то не сделал ли бы ты? А тем более, когда он сказал тебе только омойся и будешь чист, и разум задвинули. Разум говорит, я думал, он то и то сделает, ему говорит, ну так это вообще мелочь, просто иди окунись и будешь чист. А не будешь чист, пойдешь убьешь пророка. И разум раз задвинули. И вот точно так же в жизни. Вот, допустим, с теми струбцинами. Возьми струбцины. Да зачем я их буду брать? Тю, так ты же машина едешь, кинь в багажник, а лежат. Раз и взял, разум, раз и задвинули. вот, допустим, мы за комнату решали, да? Бой перегородка стоит, то, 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 то. Как задвинуть разум? А может лучше ту комнату взять? Ну, у нас нет денег. А если бы были деньги, если бы не было вопроса о деньгах, ты бы что выбрал, строить перегородку или комнату взять? Ну, конечно, комнату. Вот и все. Разом-раз задвинули, чтобы он не мешал. Второй момент. Смотрите, Петру Иисус говорит, ну, налог с нас не надо брать, но раз они хотят, давай заплатим иди там, кинь удочку, первую рыбу достанешь, статир из рот, изо рта достанешь, заплатишь. Ну, если бы Иисус сказал бы, ну, иди за угол, зайдешь, найдешь. Да, ну, это может быть, найти просто. Но пойти, кинуть удочку, может быть, червяка кидать, любой крючок кинуть, достать, и чтобы там был статир. А если бы это не Иисус говорил физически, а Дух Божий вот так сказал, а иди вот это сделай. И что бы разум сказал? какая ерунда. Да не буду я этого делать. А как задвинуть разум? Ну, мелочь, пойди, попробуй. Не найдешь статьи, рыбу пожаришь, скушаешь. Можно? Можно. Иди, сделай. И разом раз мы задвинули. Второй момент, когда Иисус плюнул на землю, сделал брение, помазал слепому глаза. Иди, говорит, купальню, села, умойся. Но он вообще-то слепой. Ему туда дойти, это потратить надо, может, еще кого-то взять, как слепой то дойдет. А что Он всем слепым так Иисус говорил? А он просто говорил, помазал там глаза, что ты видишь? О, ну, деревья вижу. Еще раз возложил уже и прозрел. Вера Твоя спасла тебя. А Тут говорит Ему, плюнул, помазал, иди в купальницу лам, иди там умойся. И опять бы разум мог сказать, Какая ерунда, что из грязи что-то поможет, а что это мне умывался в силами что ли. Но второй вот мысль говорит, а иди сделай просто, ну потратишь время, ну пройдешься. А вдруг что-то произойдет. И он раз пошел, сделал и прозрел. И вот я для Ани хочу сказать сейчас, может она смотрит, вот она не знает, что делать возвращаться или оставаться в Германии. И вот смотрите, разум, он говорит сразу свои доводы, так «Да куда ехать, там то и то, а здесь же образование раз, тут деньги два, тут все будущее три. И тяжело услышать голос сердца, что Бог говорит в сердце. А теперь как разум задвинуть? А если бы... Вот тут нет держи, тут нет ремонта. А если бы был ремонт у тебя в квартире, раз один довод, раз убрали, но ну, я бы вернулась. А если бы тут было образование лучше у детей, ну да, я бы, наверное, вернулась. Раз задвинули, еще один довод. А тут война, а если бы мир пришел, раз еще один довод задвинули. И вот так постепенно, шаг за шагом, шаг за шагом, когда мы выключаем разум и задвигаем его в положенное ему место. Потому что есть такая поговорка, что разум – это хороший слуга, но плохой господин. А он хочет господином быть. И если он будет господином, беда. Ты не сможешь жить по вере. Поэтому разум надо задвигать. И вот тогда ты сможешь отличать вот этот голос, нежный голос Духа, вот я по себе смотрю, он такой неутомимый. Сколько раз я его отвергал. Ну, не буду брать, я это не буду делать, я это не сделаю. Это постоянно. И он все равно постоянно сделает так. Причем в самых мелочах, но важных для меня. Я когда... И что самое лучшее, когда ты вот помазание от Духа, оно важно на все, не только для проповеди, не только для служения в церкви, для работы важно. И когда ты получаешь помазание, вот я получаю помазание на монтаж, это стекла, это ставить. И когда ты делаешь под помазанием, ты поражаешься, насколько легко, быстро и просто делается все. И просто смотришь, боже мой, как круто! что значит твое помазание. И нам надо все надо. Нам надо просто учиться выключать свой разум. Кто вот так борется, да? Вот борется. А если то, если то, выдвигай такие доводы, чтобы разум жить и закрыть. Удалить его. Он долго не возмущается. Довод привел, а "О чем мне машину тяжело с кинуть? Все, раз задвинул его а сделай тут так и так и так. Ну, а зачем я буду делать? А что, тяжело сделать? Ну, можно, задвинул его. Это самый лучший советник. Он знает будущее. Вот дух ведения и благочестия, он знает будущее. И знает лучшую часть для тебя. Благая часть, что такое благочестие? Это выбирать лучшее когда ум, он смотрит на все это, да, и говорит, да нет, это не лучше, это не может быть лучше, тут вообще всегда будет плохо, тут будет то и это. Но это разум, который смотрит только плотскими глазами. А Дух Божий, а Он знает будущее твоих детей, Он знает твое будущее, и Он знает, что лучше для тебя. И многие наши падения, они именно основаны на том, что мы думали и принимали решения разумом. Но что если бы мы принимали решения Духом Святым, принимали его советы, oh, это было бы круто. Потому что он всегда советует лучшее. И там написано в одном месте, что воздыханиями неизреченными, а в современный перевод написано, что он с таким жаром, ходатайствует Дух Святой за нас, что это не передать словами. Вот кто есть этот заступник ходатай, советник, который всегда на твоей стороне, который даже когда ты падаешь, когда ты согрешаешь, когда ты кому-то нахамил, нагрубил, он все равно с тобой, он все равно тебя не оставляет. И он так и любит тебя вести за, за собой. Потому что это и есть написано, что все ведомые Духом Божьим, вот они суть, суть они, сыны Божьи. Потому что каждого Бог хочет вести. И Иисус там одной женщине, Он сказал, если бы, говорит, люди жили по моей воле, они были бы невероятно счастливыми. Неимоверно счастливыми. Когда ты идешь за Духом, у тебя все получается. Там, где у тебя тупик, у тебя будет выход. Бог перевернет самую плохую ситуацию, вообще все перестроит. Вот главное услышать Его голос, а Он всегда говорит. И иногда так хочется, ну, Господи, вот дал бы мне сковородку по голове, что это Ты говоришь, чтобы я услышал, потому что я слышу. Но он где-то там так далеко А тот же разум, он такой резкий Он сразу восстает и, и не всегда ты потом уже думаешь Ну был же, был же слово Было же, но почему же я не принял? А потому что не научился разум задвигать На положенное ему место В дальний ящик И жить по вере Давайте сейчас мы помолимся этой молитвой Из послания к Ефесянам Первая глава я не помню, какой там стишок. Бог Господа моего Иисуса Христа, Отец славы, даруй нам Духа премудрости и откровение к познанию Тебя. И просвети очи сердца нашего, чтобы мы познали, в чем состоит надежда призвания Твоего. И какое славное богатство наследия Твоего для меня. И как безмерно величие могущество Твоего во мне, верующего, по действию державной силы Твоей, которой Ты воскресил Иисуса Христа, посадил Его одесную себя на небесах и все покорил под ноги Его и поставил Его превыше всего, главою церкви, которая тела его полнота, наполняющую все во всем. О, Дух Божий! Ты – Дух пребудрости и разума. Ты – Дух ведения и благочестия. Ты – Дух совета и крепости. И ты прямо в нас, Дух Божий, ты как дар драгоценный, который Отец даровал нам. Веди нас, пожалуйста, Дух Святой, научи нас следовать за Тобой, сделай ухо наше внимательным голосу Твоему и научи нас повиноваться Тебе. Это самое важное в нашей жизни, потому что и ты поднимешь до нас в небеса, тоже ты, Дух Божий. И доведешь до Царства, тоже ты, Дух Божий. И ты исправишь все наши сферы жизни, или семья, работа, церковь, служение, только ты можешь дать твое помазание. Мы так в нем нуждаемся. Пожалуйста, научи нас идти за тобою. Научи нас слышать твой голос, Дух Божий. Спасибо тебе за то, что ты жаром стоишь за нас, молишь за нас, ходатайствуешь за нас. Советуешь нам выбирать всегда лучшее. Научи нас идти за тобой, Дух Божий. Спасибо тебе. Спасибо тебе, Иисус, <клодатый> за твой великий дар за твою кровь, которая сделала нас настолько чистыми, такие одежды нам дала, что даже Дух Божий живет в нас, и Он никогда нас не покидает. Спасибо тебе, Иисус, Ты наш Спаситель, Ты наш Господь, Ты наш Бог, Ты наша жизнь и будущее, и надежда. Ты все для нас. И мы любим Тебя, Иисус. Мы любим Тебя, Иисус. Мы любим Тебя. Отец, мы благодарим Тебя, Господи, за Твои великие дары для нашей жизни. И за Сына Иисуса. И за Твой Дух, благий Дух, животворящий. Спасибо Тебе. Спасибо Тебе, что Ты открываешь нам свое сердце, Господи, открывай нам, Боже, дай нам утвердиться Духом Твоим во внутреннем нашем человеке и верою вселиться Христу в сердце наше, чтобы мы, укорененные и утвержденные в любви Христовой, могли постигнуть со всеми святыми, сколь широка и глубока и высока, и нескончаема любовь Христова, и чтобы мы пережили эту любовь, которая превосходит всякое наше разумение, превосходит все нам известное, Господи. А Тебе, кто действующий в нас силою, может сделать несравненно больше всего, о чем я прошу, или о чем даже я мечтал, Господи, Тебе слава в церкви, во Христе Иисусе, во все роды, от века и до века. Аминь.